Посмотрите, ребята, как мы четко работаем. Вот у нас все подобрано. Мы не поленились и сделали на стиральной машинке тоже декоративку. Покрыли ее лаком двухкомпонентным. И на сушилке тоже. И вот так вот открываешь. Идеальное сочетание, красиво. Все детали, все мелочи обязательно должны сочетаться. А также шкаф был простой, мы его покрыли декоративной штукатуркой. И стал он теперь не простой, а потайной. Получилось такое уютное логово, такая пещерка.